Представьтесь, откуда вы? Сколько вам я... лет и диагнозов? Сейчас я вам скажу. Очень много диагнозов. Очень много. И Татьяна, я сама Скупинская. Мне 56 лет. 57 точнее. У меня просто голова иногда побаливает. Я сама по себе ЧП. И вот я сижу на своем рабочем месте, и у меня все плывет. И все просто знают. В моем городе все меня знают. И вот это я, как женщина подошла, говорит, Тань, тебе так плохо. Ты обязательно должна съездить до Саркиса. До Саркиса и до Гаика. Я говорю, кто они такие? И вот она мне дала диск свой. Я посмотрела ее диск. И когда я смотрела, и я просто у меня душа просто рвалась туда. Я заказала лекарства, прошла курс лечения. И во время курса лечения у меня было... Ну, когда приезжает скорая и говорит, что у нас такие не живут с таким давлением, что у меня давление 280, 300, на 220, на 250.